Добрый день, с вами производство по гибкому камню Аэрокамень. Сегодня в этом видео мы вам покажем, у нас заказ сделать камин, облицовку гибким камнем. Воздуховод будем оклеивать гибким камнем. Ну и покажем, что получилось в конце. Итак, начинаем оклейку гибкого камня. Начнем с того, что у нас уже короб загрунтован. Горизонт вертикаль мы уже отмерили, карандашиком прошли. Наносим клеевой состав для того, чтобы приклеить камушек. И прикладываем камень. Вот один слой у нас, один лист у нас наклеен. Переходим к разметке второго листа. Вот мы приложили второй лист и сейчас будем прогревать феном стыки. Будем прогревать феном стыки. Уголок прогреваем, чтобы он у нас хорошо лег. Для чего мы стык прогреваем? Во-первых, для того, чтобы у нас не было щели, не было единым монолитом. И второе, чтобы спаялись эти два куска, были единым целым, чтобы они не расходились. Можно вот для начала, когда разогреваем феном, прям рукой чуть-чуть пододвигать. А потом мы этим делом вот так вот и проходим валиком. Вот у нас шва практически не видно. Начинаем клеить дальше. Поехали. Вот что у нас уже вырисовывается. Скоро закончим. Вот мы и закончили отделку камина. Вот такой вот он получился. Вот он со всех сторон. Такой струящийся вверх. Наверху еще там вот эти окошки сейчас подрежем. Туда воздуховоды вставим. И все. Дальше заказывайте производство. Покупайте, заказывайте монтаж. С вами был канал по производству гибкого камня Аэрокамень.